А глина вообще есть сейчас голубая? Голубая глина есть? Глина Я закончил. Я вот там, где раздеваемся. Пакетик возьми. Я вас засекла. А это на сколько видео получится по времени? Да? Вот эти пакетики возьми, они чистые. Они рваные. Вы завернете, что Добавим огонька. А где деревяшки нашли? Тут? Валялись? Да. А. А вот я ругалась на молодого человека. Он жег костер на траве. А сами это делаем. А здесь угли были высыпаны, и мы прям... То есть это ничего? Для... Он отвечает. Вообще Нельзя. Их всех детей заставляли отвечать. Но примечание, что вы смотрите мальчика, и у них очень много, что вместе не противно. То есть ругаться не